Вітаю вас! У ефірі програма рана вранці. І зараз, як ми і обіцяли, поговоримо із тим, хто лікує людей від найрізноманітніших хвороб. У нас у гостях дипломований гомеопат, лікар народний і нетрадиційної медицини Наталія Коломієць. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Наталія, скажіть, будь ласка, що ж таке гомеопатія? Гомеопатія це метод, який був оснований Самуелем Ганеманом более на принципі назад. на основании того, что подобная болезнь вытесняет ту, которая похожа на нее по своим симптомам. В общем-то, это не закон гомеопатии, это закон физики, химии, и его можно встретить во многих аспектах нашей жизни. А чи не вважаете, это чином, возможно, плацебо гомеопатия? Чи это, справді техника лікувальна людину можно вылечить этим? Теми, кто с этим не сталкивался, конечно, считают, что это плацебо. И так как этот метод, в общем-то, основан на законах природы, и по большому счету отец медицины Гиппократ, он как раз говорил о законе подобия, и один из методов, который он называл, это лечение по подобию. Он был отцом, скажем так, самым настоящим притечей гомеопатии, затем парацельса, потом уже Ганеман. Вот. И, собственно, медицина, -то, которую мы знаем сейчас, традиционно распространенная в мире, западного образца, она, наоборот, основана на законе контрарибус, лечи противоположным. Вот. К чему Ганеман и гиппократ уделяли меньше внимания но уж так устроен мир наверное больше скажем так медицина противоположна она более понятна врачам людям ее легче воспринять и поэтому она больше сейчас развита в западном мире но с другой стороны многие известные люди и люди которые заботятся о своем здоровье они рано или поздно, понимают, что гомеопатия Проходят это... до да, Давайте сейчас зараз трошки расскажем нашим глядачам, у чем уж конкретно полягає лікування за допомогою гомеопатии. Что можно вилікувати и чи є какие-то показания? Какие показания? это Жалобы пациента. То есть гомеопатия не, не лечит болезнь. Туб, не лечит хвороба. болезнь. Это совсем другой принцип. Есть живой человек, угу. живая система со своими симптомами, со своей наследственностью, со своими жалобами, со своими какими-то улучшениями и ухудшениями определенных обстоятельств. Все это учитывается э, при сборе анамнеза, и естественно, э, все это учитывается при э, назначении лекарства. Вот. То есть э, к врачу гомеопату что нужно узнать? Состояние, в котором в данный момент находится пациент. Оно может быть только одно. То есть только один препарат может повлиять на это состояние на какой-то э, период времени. И с этим состоянием нужно работать. То есть, как я понимаю, не обязательно использовать несколько препаратов. Можно лишь одним лечить? Только один. Лишь один. Только один. Классическая гомеопатия подразумевает только один препарат. Это уницизм. Больше никак. А если у людей несколько хвороб, то все должно в комплексе лечиться? Mm, если... Это может быть... Э, симптомы одной болезни. Даже если они называются по-разному, там, естественно, а гастрит, калит, там, головная боль, все равно это одно состояние сейчас, одну. Вот когда оно изменится, тогда изменятся симптомы. Ведь э, гомеопатия действует на излучение, на э, электромагнитные излучения, возможно, на торсионные поля. Вот э, жизненная сила, то, на что она направлена, э, сила действия лекарства. Когда даем лекарство больному, то электромагнитные характеристики больного и препарата при правильном назначении должны совпадать. Возникает в результате резонанс биологический, и больной освобождается от болезни. От этого состояния болезненного. Если у него еще остаются какие-то симптомы, такого может быть, такое часто сейчас бывает, если очень нездоров человек, если он слабый, у него несколько состояний наслаиваются. И вот послойно, поочередно мы должны вести его, пока не вернем ему то состояние, в котором он родился. Это в лучшем, это, ну, скажем, там, в самом это такой идеальном случае. Поэтому ни о каких двух препаратах, трех не идет речь совсем. А бывает такое, что не допомогает. Например, один препарат, но он не допомогает. Да, конечно, бывает, если человек залеченный, если у него уже снижена чувствительность. Что Когда много аллопатии, я имею в виду ну, химфармсредств или много гомеопатических средств, комплексных средств, то тогда у него чувствительность снижается из-за того, что каша в симптомах, неразбериха в организме. Он, ну, Представьте себе телевизор или какой-то источник, в которых подсадили несколько источников излучения. Вот. И все это очень запутано, и организм не может выдать ясные, четкие симптомы. Тогда могут быть трудности с подбором препарата. И, конечно, с такими людьми очень. Трудно. А чем можно ликовать и психические захворивания, <связывания> чем лишь захворивание организма? Ну, организм с точки зрения гомеопатии, это то есть психика, -то. он триединный, это физическое тело, эмоциональное тело и ментальное тело. То есть душевное его расстройство, конечно же, входит в сферу деятельности э, этой э, науки. Э, конечно, закон не позволяет лечить некоторые болезни, в том числе психические гомеопатии. Но если бы традиционная медицина так хорошо с ними справлялась, то никто бы не шел гомеопатом. Правильно? Вот. А психические болезни ⁇ это самый высокий уровень поражения человека. Самый глубокий, самый высокий, самый сложный. И с ними сложнее всего бороться. Традиционная медицина здесь вообще бессильна по большому счету, гомеопатия может помочь, если это не тяжелые какие-то расстройства. есть, на вашу думку, особенно. у ликования психичных захворев взагалі традиционная медицина не допомагает? Нет, можно только ну, помочь человеку, там, сделать его социально неопасным, например, вывести из зоны риска там, при сильной суицидальной депрессии, например, снять ему тревожность на какое-то время, э, там, страхи какие-то побороть э, путем седативных препаратов, но это все равно будет не лечение. Тобто, это лишь а Да, мы просто сдвинем это на более высокий Уровень. У кого были страхи, если их там сильно подавить этими химфарм средствами, все это уйдет в делирий, например, там, или спутанность сознания какую-то, когда человек перестанет соображать, там, адекватно мыслить и так далее. А чем а, можно за допомогою гомеопатии заменить, например, антибиотики? Чи э, да, конечно. Естественно, антибиотики это ну, просто подавление микробной флоры, там, которая вызывает воспаление и процесс Но это вовсе не причина заболевания Причина заболевания, первая причина, нарушенной жизненной силе В излучении, в том, что человека делает живым и здоровым или больным То, что, что его делает живым Вот сначала жизненная сила изменяется а потом уже мы видим изменения в анализах, в том числе и микробные. А что же может сделать человеку болезнью, то есть что порушивает этот баланс энергии у человека? Болезнь, нарушение жизненной, жизненной силы. Это своего рода… Но это идет ну, с середины или ну, извне, возможно? И так, и так. Разные факторы. Есть эндогенная, например, наследственность. Да? Угу. Вот человек родился, и он уже имеет какой-то геном на волновом уровне, который привнесен им в эту жизнь. Этот геном определяет, какими болезнями он будет болеть, да, конституция его, там э, чувствительность к холоду, ну какие-то такие. То, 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 то что его родниться Да, из но разовьются или нет у него эти наследственные болезни, будет ли он реагировать или нет, заболеет ли он там какими-то страшными болезнями, которые ему дали родственники его. Это уже играют многие-многие факторы внешней среды. А ведь люди не залежат? Да, конечно, нет ничего сильнее человека, от его образа мысли, от его образа жизни от того чем он будет питаться как он будет лечиться это очень все То, что, как он будет лечиться мы видим все на примере сегодняшней жизни западный мир развитая медицина и вот эти ложные ценности когда ну, фактически разложение человека моральное вот вам пример что не скажет не скажешь например о тех странах которые бедные Вы они Азию, очень... Азию, например. да они очень здоровые на всех Зачай. уровнях. Физический, психоэмоциональный, потому что нет доступа к этой агрессивной, разрушающей медицине. А когда человек лечится за помощью гомеопатии, нужны ли какие-то поддерживающие средства? То есть, или один препарат, и больше ничего не нужно? Это и есть поддерживающая терапия. Из нетрадиционных методов, которые существуют сегодня на Земле, это самый сильный. Сильнее его нету. Никакого. І розкажіть, будь ласка, ще які хвороби конкретно найкраще лікує гомеопатія? Тобто, що найкраще піддається? Ну, якщо ми не говоримо конкретно про хворобу, можливо, які системи органів найкраще лікуються? Это то, що касается, касается фізичного тіла, але не структурные структурні А Особенно это, конечно, діти. Вот это такое излюбленное. Потому что в, с одной стороны, мы и лечим то, что есть уже, есть какие-то проблемы, с другой стороны, профилактируем на будущее, чтобы не реализовались те же наследственные проблемы, и чтобы они не передались по наследству детям. Вот. То есть вот э, здесь много. И э, к сожалению, э, те законы, и, которые, которые действуют в человеке всегда, независимо от того, э, знает это врач или не знает, они едины всегда. Как истина. Они всегда есть в человеке. И, к сожалению, не рассматриваются в рамках мединститута, каких-то медицинских про программ обучения, mm -hmm. законы гомеопатии, там, закон Геринга, как излечение идет. Нет инструментов у врача традиционного, который бы отследил, что он своим лечением принес. Здравие или, наоборот, упадок в организме. А гомеопатия, у нее есть инструменты, которые могут проследить. Человек дальше продолжает болеть, и у него углубляется болезнь, либо наоборот, он выздоравливает. Вот. А это очень важные вещи. Самый важный принцип медицины не навреди. К сожалению, это пока не рассматривается в курсе медицинского вуза, и очень вредит и больному, и врачу. Звичайно, Пане Наталья, и останнее запитание насколько взагалі популярна гомеопатия в Украине? Достаточно популярно, я бы сказала, благодаря тому, что здесь давние гомеопатические традиции. Вот. Но, с другой стороны, скажем так, не все, конечно, доверяют и относятся там, серьезно к этому методу. Ну, это уже, знаете, по уровню развития, как человеку дано. Вот. Обычно к гомеопатии обращаются когда уже испробованы все методы традиционной медицины а хотелось бы наоборот потому что тот, тот вид в котором человек приходит уже на гомеопатическое лечение это вре потерянное время из-за антибиотиков гормонов там э антидепрессантов, и гомеопатия уже может сделать ограниченные все равно какие-то возможности у нее из-за того, что время потеряно, и силы человека уже не те, и возможности. Дуже дякую вам, пани Наталью, за такое цикавое интервью и дуже корейсне. Будь ласка, пару слів, пару порад по підтриму здорового способу життя для наших глядачів. Я советую, желаю всем слушателям, всем людям оставаться долго здоровыми, особенно иметь здоровую душу и воспринимать эту жизнь с положительной стороны. Потому что обратное, обратное поведение очень вредит здоровью. Еще раз дякую вам за интервью, а мы продолжим крокувати ранковым эфиром. Не перемыкайтесь.